Здравствуйте, друзья! Стихия не знает отдыха, она обрушилась сразу на несколько континентов. Землетрясения, штормы, извержения и наводнения – все это происходит буквально каждый день. Природа будто сражается за свое место, разрушая, сметая и переписывая карту планеты. И сегодня мы посмотрим, как она делает это снова. На Татарстан обрушился мощный снежный циклон, который парализовал жизнь республики. Со вчерашнего дня в регионе бушуют метель и штормовой ветер с порывами до 20 метров в секунду, из-за чего видимость на трассах упала практически до нуля. В Казани и других городах жители столкнулись с настоящим коллапсом. Дворы, тротуары и даже подземные переходы занесены метровыми сугробами, а автовладельцы вынуждены буквально откапывать свои машины. Госавтоинспекция перешла на усиленный режим работы и ввела временные ограничения для движения автобусов и больше грузов по ключевым направлениям, включая трассы Казань-Ульяновск, Казань-Оренбург и Казань-Набережные Челны. Несмотря на принятые меры, дорожная ситуация остается критической. На участке федеральной автодороги Р-241 образовался гигантский затор протяженностью около 10 километров, где сотни машин стоят без движения по несколько часов. Снегопад уже привел к трагическим последствиям. В Нижнекамском районе произошло смертельное ДТП, в котором погибли водитель и пассажир легкового автомобиля. Спасатели МЧС России развернули мобильные пункты помощи и доставили горячее питание и воду водителям более 40 фур, застрявших в снежных заносах на трассах. В самой Казани из-за непогоды введен план «Буран», а в аэропорту задержаны десятки рейсов, часть из которых была перенаправлена на запасные аэродромы в соседние регионы. По прогнозам синоптиков, сложное метеоусловие в Татарстане сохранится до конца дня, после чего циклон начнет смещаться в сторону Пермского края. Пострадала от снегопада также Башкирия. Сотни больше грузов оказались заблокированы перед перекрытой федеральной трассой М5 «Урал». Власти региона ввели временные ограничения на движение для пассажирских автобусов и фур не только на федеральных, но и на ряде региональных дорог. По данным МЧС, сложное метеоусловие сохранится на протяжении всего дня. Сильный ветер с порывами до 20 метров в секунду значительно ухудшает видимость и способствует образованию снежных заносов. Аналогичная ситуация наблюдается и в соседней Удмуртии. Там сильный снегопад, метель и практически нулевая видимость стали причиной целой серии крупных дорожно-транспортных происшествий. На различных участках трасс несколько фур и легковых автомобилей не справились с управлением и улетели в кювет. К счастью, обошлось без жертв, однако движение на местах ДТП было серьезно затруднено. Спасательные службы пострадавших от стихии регионов работают в усиленном режиме, призывая водителей воздержаться от дальних поездок до нормализации погодных условий. Северное побережье Калифорнии столкнулось с катастрофическим наводнением, вызванным редким сочетанием рекордных приливов и затяжных тихоокеанских ливней. Эпицентром стихийного бедствия стал округ Марин, где уровень воды в жилых кварталах и на автомагистралях стремительно поднялся до критических отметок в 1–1,2 метра. На обширных участках трассы от Саусалита до Сан-Рафаэла движение транспорта оказалось полностью парализовано. Спасательные службы эвакуировали десятки автомобилистов, чьи машины оказались заблокированы в водяных ловушках. Согласно официальному заявлению Национальной метеорологической службы США, зафиксированный прилив стал самым мощным за последние 28 лет, сопоставимым по масштабам лишь с разрушительными наводнениями 1998 года. Помимо округа Марин, серьезные подтопления и перекрытия ключевых шоссе были отмечены в Сан-Франциско, а также в округах Аламида, Сонома и Сан-Матео. Не обошлось без трагедии. В южном округе Санта-Барбара проливные дожди спровоцировали масштабные оползни, в результате одного из которых погиб человек. Экстренные службы продолжают ликвидацию последствий разгула стихии. Метеорологи, в свою очередь, предупреждают о сохранении риска нагонных явлений и эрозии береговой линии в ближайшие дни. Утром 4 января мощный торнадо обрушился на район Фраттоки в коммуне Марина и соседний город Чампино, расположенный в области Лацио под Римом.
Стихийное бедствие стало частью масштабного циклона, принесшего в регион ливни и штормовой ветер, из-за чего в Риме и окрестностях был введен желтый уровень погодной опасности. В результате прохождения торнадо зафиксированы значительные разрушения, повалено десятки многолетних сосен, которые заблокировали дороги и повредили припаркованные автомобили. В одном из спортивных клубов произошло обрушение стены. Также сообщается о повреждении крыш и обрывах линии электропередачи, что привело к локальным перебоям со светом. Муниципальные службы и пожарные расчеты незамедлительно приступили к ликвидации последствий стихии. При этом метеорологи уточняют, что разрушительный эффект мог быть вызван не только прохождением торнадо, но и сопутствующим сильным нисходящим потоком воздуха. Информации о погибших на данный момент не поступало, однако нанесенный инфраструктуре ущерб оценивается как значительный. Болгария оказалась во власти мощного атмосферного фронта, принесшего в ряд регионов ураганный ветер, порывы которого достигали разрушительных значений. Наиболее критическая ситуация сложилась на северо-западе страны, особенно в городе Враца, где скорость ветра ночью превысила 120 км в час. В результате разгула стихии в городе были повалены десятки деревьев и опор линий электропередачи, разрушены автобусные остановки, значительная часть жилых районов осталась без энергоснабжения. Местные власти настоятельно рекомендовали жителям не покидать свои дома до стабилизации обстановки. Серьезные последствия зафиксированы также в Софии и прилегающем горном массиве Витоша. Городские службы получили 45 вызовов по факту падения крупных веток и деревьев, а также 15 сообщений об обрушении строительных ограждений. В горах Витоша прохождение фронта обернулось трагедией. В софийском квартале Бояна на главной дороге в сторону местности Златный-Мостове массивное дерево рухнуло на движущийся автомобиль. В машине находилась семья. В результате инцидента погибла 31-летняя женщина. Находившийся за рулем мужчина не пострадал физически, но перенес тяжелый шок. В области Монтана фиксировался сильный ветер с порывами до 70 км в час, приведший к локальным повреждениям инфраструктуры. Сегодня экстренные службы продолжают работы по ликвидации последствий шторма во всех пострадавших районах. Пострадал от штормового ветра в субботу также турецкий город Бурса и весь регион Мраморного моря. Порывы ветра на пике непогоды достигали 75 км в час. Разгул стихии практически полностью парализовал жизнь мегаполиса. Мощные порывы ветра сбивали прохожих с ног, заставляя людей в буквальном смысле прижиматься к земле или держаться за фонарные столбы и ограждения. В различных районах города повалены десятки деревьев, сорваны крыши жилых домов и коммерческих зданий, а также повреждены рекламные щиты и уличные конструкции. Шторм нанес серьезные удары по транспортной системе. Была полностью остановлена работа канатной дороги, ведущей на горнолыжный курорт Улудак, а в проливе Дарданеллы управление движения судов ввело полный запрет на транзит кораблей в обоих направлениях. Также было прервано региональное паромное сообщение, отменены все рейсы между Гейкли и Бозджаада, а также между Кабатепе и Гёкчаада. Помимо ветра, в Бурсе наблюдались пыльные бури, град и даже снегопад. Экстренные службы региона работают в усиленном режиме, продолжая ликвидировать последствия непогоды. Жителей призывают воздержаться от поездок в пострадавшие районы. Провинция Малага на юге Испании столкнулась с серией мощных штормов и проливных дождей, которые привели к масштабным наводнениям в долине реки Гвадалхорса. Одним из наиболее пострадавших районов стал муниципалитет Картама, в частности его кварталы, расположенные в непосредственной близости от реки. Интенсивные осадки, местами достигавшие годовой нормы за несколько часов, привели к резкому и опасному повышению уровня реки Гвадалхорса, которая в итоге вышла из берегов. Вода хлынула на улицы и в жилые кварталы, затапливая дома, подвалы, гаражи и коммерческие помещения. Жители Донья-Аны провели несколько бессонных ночей в тревоге, наблюдая за быстро прибывающей водой и пытаясь защитить свое имущество с помощью заграждений и мешков с песком.
Местные власти выпустили красный уровень погодного предупреждения и объявили в регионе чрезвычайную ситуацию. Жителям районов, подверженных риску затопления, было рекомендовано переместиться на верхние этажи зданий или временно эвакуироваться в специальные убежища. Пострадало и дорожное сообщение. Из-за подтоплений дорога А-7057 между Картамой и Эстасьон-де-Картама была перекрыта. По данным экстренных служб Андалусии, всего в регионе было зафиксировано более 300 инцидентов, связанных с непогодой. Мэр Картамы Хорхе Гальярдо описал ситуацию как критическую и сообщил о значительном ущербе, нанесенном более чем 80 объектам недвижимости и 40 автомобилям, призывая правительство страны объявить муниципалитет зоной стихийного бедствия для получения экстренной помощи. Наводнения в этом районе в последнее время, к сожалению, стали повторяющимся явлением из-за недостаточной проходимости русла реки и общей нестабильности климата в регионе. На выходных западное побережье Крыма оказалось во власти сильного штормового ветра. Из-за нагонных явлений и высокого волнения моря в Евпатории вода вышла из берегов и затопила километровый участок улицы Симферопольская, которая является ключевой транспортной артерией в районе Пересыпи. Уровень воды на проезжей части колебался от 10 до 30 сантиметров, осложняя движение легкового транспорта. Муниципальные власти города организовали мониторинг ситуации на наиболее уязвимых участках. Несмотря на разгул стихии, обращений от жителей о затоплении частных домовладений или социально значимых объектов не зафиксировано. Для ликвидации последствий непогоды были задействованы коммунальные службы. Метеорологи предупреждают о сохранении в регионе штормового предупреждения из-за усиления ветра до 20-25 метров в секунду. На выходных северный остров Новой Зеландии оказался под ударом мощного штормового фронта. Нестабильная погода, вызванная прохождением активного циклона, сопровождалась грозами, проливными дождями, крупным градом, шквалистым ветром и частыми разрядами молний. Особенно сложная ситуация наблюдалась в северном регионе Нортленд. В гавани Уангарей очевидцы зафиксировали формирование внушительного водяного смерча во время пика грозовой активности. Экипаж, оказавшегося поблизости парусного судна, был вынужден маневрировать в открытой воде, опасаясь прямого удара молнии, и лишь после ослабления шторма смог благополучно высадиться на побережье. Грозы с интенсивными осадками и градом также затронули прибрежные населенные пункты Керри-Керри и Брим-Хэт. Штормовая погода распространилась и на другие ключевые регионы Северного острова, включая крупнейший город страны Окленд, а также Вайкато, Карамандел, Бэй-оф-Пленти, Ротаруа и район Таупа. Интенсивность ливней местами достигала от 25 до 40 мм в час, что привело к временным подтоплениям и осложнению дорожной обстановки. В городе Тирау, расположенном в регионе Вайкато, из-за повреждений линий электропередачи без энергоснабжения остались более 1300 домов. Местные экстренные службы до сих пор продолжают устранять последствия разгула стихии. Сильнейшие ливни, обрушившиеся на штат Минас-Жерайс на выходных, привели к катастрофическому наводнению в муниципалитете Дивино. В результате резкого подъема уровня воды в реке Карангола и ее притоках центральные улицы города и жилые кварталы оказались затоплены. Бурные потоки воды и грязи затопили дома и коммерческие здания, нанеся огромный материальный ущерб и заставив десятки семей в экстренном порядке покинуть свои жилища. Местная служба гражданской обороны совместно со спасателями из соседних районов развернула операцию по мониторингу опасных зон и эвакуации оттуда наиболее уязвимых жителей. Ситуация осложняется сходом оползней в сельской местности и повреждением систем водоснабжения, из-за чего часть населения осталась без доступа к чистой воде. Муниципальные власти Дивино объявили в регионе чрезвычайную ситуацию. Метеорологи предупреждают о сохранении нестабильной погодной обстановки в регионе, более 450 населенных пунктов остаются под угрозой сильных штормов, града и наводнений.
субботу город Юсуфия в Марокко столкнулся с последствиями сильных проливных дождей. Интенсивные осадки вызвали резкое переполнение русла реки Вади-Кашкат, которая протекает через несколько жилых кварталов города. Бурные потоки воды быстро распространились по улицам и затопили несколько районов. Из-за уровня воды передвижение транспорта по городу оказалось значительно осложнено, а в некоторых местах и вовсе полностью парализовано. В качестве экстренной меры реагирования на неблагоприятные погодные условия и риски для безопасности населения местные власти приняли решение временно приостановить занятия во всех учебных заведениях региона. Одновременно это позволило экстренным службам максимально сосредоточиться на ликвидации последствий стихии и восстановлению нормальной жизнедеятельности города в кратчайшие сроки. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.